Здравствуйте, мои юные друзья. Сегодня мы будем слушать трек Оксимирона, который у нас является иностранным агентом, который нейросеть переделала, ну, как бы поет его голосом. Но я знаю, что этот текст был переделан, теперь «Бургер под картошкой» называется. Ну, то есть тот, кто готовил этот трек, написали для этого текст, а нейросеть исполнила Оксимирона, и даже он тут будет в это, да, он тут будет живьем, как будто. Как будто это он? Ну, это... А, это клип. Это клип. Будет клип «Город под подошву». Кстати, я... Чуть-чуть изменен. Я, кстати, помню, там он на кровати прыгает. И на кровати, да, он там тоже. Я помню, это первый трек, который я послушал Оксимирона. И после этого заценила его как хорошего исполнителя. Ну, давайте посмотрим. Вот люблю вот такие эксперименты, люблю. Ну, давайте, узнаем. Ням! Спрайт и кола летит чоп, биг тейсина причем. Между складок пеничок, с открытой фанты не кричом. Хэппи мил еще, Сандерс баскетбол не в счет. Долгий пыльный чес, фургон набит коробками с ланчом. Промокод введи, наши биг-кинги портативны. Жординери два пути, с булкой есть или тортильей. Снеки однотипные, все теперь лысивее. Чипсы парадигмы, здесь достигли смены парадигмы. Теперь фастфуд многопартийный, глины надавив. Я смотрю в зеркало по типу, ну и обед наворотил. Ты я весь мир бы проглотил, мост не могу идти. Да, тут нервный чикен макнаггетс только сырным. Соберите суд, за ожирение не судят. Мы первые чикенбургеры, мы выбили с блюда. Не глотай, стрип, запережу тысячекратно. Ведь мы пожираем сильно миллионы пачек сладкого. Здесь Моровес и коротко про то, что уж который год, который бургеры с картошкой. Комбо, когда прет, потом биг-тейсти, когда тошно. Я не то, что воробек, но все же бургеры с картошкой. Бургеры с картошкой, бургеры с картошкой. Цезарь, роллы, дабл-блокеры, байсы и морожки. Я не знаю, в рот или ноздрю эта дорожка. Ты живешь под животом, у меня бургеры с картошкой. Мимо плод вашей и спелый раф и милкшейк, где поглощение ромена и жирно массы филе чикен премьера. Вижу булку, вижу кунжут на ней, мы все пережиреем. Если нет, и я не баталей, наша земля колет инсулин, как не в себя. Был худой, но патибокшив тауэр больше, чем семья. Комбо ночью сочинял, большой баскет начинял. Ты так хотел бы нажирать обеды больше, чем я. Корпус той, и там последней крошки не осталось. Эти пиамрази принимает лишний вес за слабость. Эй, вкусная точка, рост XBK цел. Я 26XR, ведь для меня похавать самоцель. Переел, нам насрать, нам хаван, как стандарт. Пара стран, автострад, толстоград, Чернастан. Чичупа, фривортат, там Биг Мак на расхват. Хоть онен, Ритсис, Ангар, хоть сожрать, если ты в кар. Узнаешь, есть Моровес и коротко про то, что уж который год, который бургеры с картошкой. Комбо, когда прет, потом Биг Тейсти, когда тошно. Я не то, что воробек, но все же бургеры с картошкой. Бургеры с картошкой, бургеры с картошкой. Цезарь, роллы, дабл-блокеры, байсы и морожки. Я не знаю, в рот или ноздрю эта дорожка. Ты живешь под животом, у меня бургеры с картошкой. Далее уже в Дзинфу, не свернуть, не истощаться. Есть маршруты, есть на трассе философский клуб. У нас там сегодня жрут. Нильдик не будет членственным, у талера в щеках 30 вагонов с чебупелями. Снова дипло зажато, соус, фритюр, маслицы. Снова брауни, снова картошка и бокс мастера. Ешь наскоро, маги насрано, свинат, наггетсы, мост, вазгер, косы, пусть просто ведет с матином. Я делаю каждый случай с кейк автопортретом. Час на гриле, лонгер спешл, чикен хит далек с премьером. Только в пепси тут есть вера, лого на стене везде. Мое учение всем, тут ранжиры вливают вены. Я жердяй, дайте жирный снэк, как и пришел салфетки. Пальцы вытирать и все отметка хорошо. Раньше говорили, я бы симпаковать не пошел. Гироскутер проломился, он протерку не прошел. Кроме знай, Моровес и коротко про то, что уж который год, который бургеры с картошкой. Комбо, когда прет, потом Биг Тейсти, когда тошно. Я не то, что воробек, но все же бургеры с картошкой. Бургеры с картошкой, бургеры с картошкой. Цезарь, роллы, дабл-блокеры, байсы и морожки. Я не знаю, в рот или ноздрю эта дорожка. Ты живешь под животом, у меня бургеры с картошкой.
сейчас туда провалится. Я помню этот момент. Ну, знаете, ну, конечно, это все было прикольно, но мне кажется, нейросеть не справилась. Она не смогла так, как надо, перепеть Оксимирона, который иностранный агент. Ну, у него было круче. Здесь, мне кажется, было погрязнее. Потом мне мешал, конечно, этот толстощечек. Как-то Оксимирона мы привыкли видеть немножко другим, и это немножко раздражало. А вот, и бургер под картошкой здесь тоже вот ни к чему. Не знаю, ну, в смысле, хотя в целом... Хотя вкусно. Да, хотя вкусно. А и Биг Тейсти там было, что там только не было. И в целом, как бы, все было хорошо. Но оригинал был в разы лучше, вот так. Так что иногда нейросеть не может сделать то, что может человек, вот. Ну, я не хочу оценивать эту песенку, она была неплохой, но вот в связи с тем, что я все-таки оценила исполнителя, ну, оригинал лучше, поэтому, ну, как бы был эксперимент, приветствуется, молодцы, творите дальше, но в данном случае оригинал был в разы лучше, поэтому оценивать не буду. Всем пока!